Всем привет, ребят. Короче, тут сильный ветер. Сейчас вот поймаю порыв, такой хороший порывистый ветер. Дует. Вообще не ожидал, что такой сильный ветер будет дуть сегодня. Вообще тут вообще мощный ветер. Попробую поймать порыв. Только что не днем дул. Днем дул послабее ветер. Но все равно. А вот сейчас вообще какие-то порывы мощные подули. Прям вообще топчик. Так, вроде начинает сейчас дуть хороший ветер. Вот. Блин, ослаб. О, он там хороший порыв дует. Видите? Что прям качает. Да. Ураганчики дуют. Там хороший порыв сейчас подул, вообще там хорошие порывы дуют. Есть что-то подослаб порыв. Ну, потихоньку дуют такие хорошие ветра. Вообще удивлен, что такой порыв хороший. Сильный прям порыв. Такой, не знаю, сколько метров в секунду. Но по направлению он... Вообще, в принципе, он по направлению северо-западный. Потому... Ну, точнее, он дует на северо-восток. Ой, точнее, на юго-восток. То есть северо-западный, короче, ветер. Судя по направлению, там из севера и запада дует ветер. Значит, он северо-западный. Да, думаю, не точно с метеомемы попадет. Так, о, сейчас порыв какой хороший. Ух, ну наконец-то хоть контентик прям пошел во время съемки. Вообще класс. Классный порыв вообще. Все, мне удалось хороший нормальный порыв заснять. Я не знаю, сколько это метров в секунду, но это мощно вообще. Что я пока не смотрел прогноз погоды. Ну, думаю, метров 15 точно. Вот. В принципе, сегодня вроде обещали 17 метров в секунду, насколько в последний раз я помню, смотрел. О, опять порыв подул. Только хотел, может, видео хотел свернуть, но перещаю. И опять порыв дует. Вот такой хороший порыв, прям, скажу. Еще повезло, что я его смог заснять. До этого ничего такого нормального не дуло, что там порыв хороший подул. Там хорошо дуло. Вообще класс. Вот. Ветер опять дует. Вообще. Такой хороший. Порывы он до сих пор продолжаются. Вообще. Такой хороший ветер дует. Дождь вроде еще идет. Моросящий ливень. Короче, ветра сильные дуют. Ветер сильный на улице. Сейчас вечером. Жалко, что вечером. Так бы я бы с улицы этот ураган снимал бы. Так из-за того, что сейчас ночное время не поснимешь толком. Ну, не совсем ночное, но уже темно, как видите. Скорее сейчас это последний кадр про порыв, потому что я много снимать про этот ветер не буду. Так видно, что он дует очень мощно. Вот. Ну ладно, последний кадр. Вот. Немного поснимаю, вот. Короче, подписываемся на канал, ставим лайки. С вами был, как всегда, Экзосерк. Всем удачи, всем пока.